Ну все, задача выполнена. Иду, покидаю старый тригопункт. Съемка совершена. Все, иду сейчас в лагерь. Вот такой тропой пойду по хребтам. Вот так. Вот так. И вот там спущусь на дорогу. И уже по дороге там пойду. Мне вот примерно вот туда надо. Вот там виднеется кусочек буровой вышки. Голова ее. Вот. И там уже встретят на вездеходе. И отправимся в лагерь. Ужин, банька, отдых. Все хорошо. Салют из Якутии.